Гей, третя година дня, і ми продовжуємо святкувати. Разом із стартап шоу на М1. На Чому сьогодні святкуємо? А, дуже прикольні фейли та віни Адама Лівайна. А також хто покупає канфіти з красним перцем і шафраном, як заробити на солоденькому поговоримо із нашими гостями. До речі, вони вже у студії. І тут такі смаколики розклали. Нам. Олена Токар та Дмитро Пантюхін кулінарне подружжя, засновники стартапу Лол Поп. Це кондитерська, що виготовляє карамельні цукерки та льодяники різних форм та незвичайних смаків, наприклад, цукерки з червоним перцем та шафраном. Привіт! Цитата. О а вас пишут, внимание, украинский проект вдохновила американская писательца. Учились в Австралии. Вообще, как это все совместить во воедино? Вы запутала нас, вы Мне кажется, все это квест, чтобы всех запутать. Видишь, интересно. Вы прочитали, такие, опа, опа, так, ну-ка, ну-ка, так? Так, ну так, ну что? так, заинтересовала, да. В чем дело? А, но э, писательница это Марта Стюарт была, я не знаю, вот ее квалифицировали как писательницу. А кто из Австралии приехал? Ну на самом деле мы не учились в Австралии, это австралиец к нам приехал. Ага. Привезли человека зимой, в феврале из Австралии на месяц. Человек увидел снег и сказал: все, я же я же мечтала об этом. А, на самом деле он там, мне кажется, стоял у истоков этого всего. Там, когда это начиналось в Австралии, и он. А а на... был... 120, 150. С каким 120-150? Нет, он очень молодой, он очень прикольный, он очень любит тяжелую музыку. А как вы с ним познакомились? кто Мы выносили в интернете. А як вы пришли, взагали, до цей думки, чего вы хотите заниматься саму кулинарией а вот этим салатом? Мы просто понимали, что мы как бы не собираемся. Вы просто моя салатка парочка. Ну, на самом деле, представь себе, два часа ночи, я работаю, я ищу что-то по своей работе. И тут я смотрю на видео Марты Стюарт, как она катает конфетки, а внутри конфеток сердечко. А чем ты, работала, вот Я была маркетологом 9 лет в изданиях. У нас есть несколько сейчас минут для того, чтобы послушать, что говорили наши сластеные сладкоежки, какие леденцы они Солодка предпочитают, жертвы. и какие самые сумасшедшие вкусы пробовали наши жители и гости города. Слушаем. Так, вспоминай самый удивительный вкус леденца, который тебе доводилось пробовать. Так... Может, его там цибулюют, это трохи дивно. Со вкусом абрикоса, там или же клубники. Что-то такое цитрусовое, кисленькие, с лимоном, с грейпфрутом. Ой, это леденец с лакрицей. Не Раскусываешь, а там такая э, сладкая-сладкая косичка, такая виденна. В форме такого петуха, такого здорового, он был такой вкусный. Ну вот это, пожалуй, самое оригинальное. Если ты будешь кондитером, какого вкуса придумаешь леденец свой? В форме зирки. Овальный. Чорненький такий. В формі гордості чи мужської. Він був би синім, таким голубим, Со вкусом бікона. Со вкусом жареної крокозябри. Как же много патриотичных вкусов мы услышали. И укроп, значит, и сало, и с беконом леденцы. Это все вообще реально, ребят, как Ух, думаете? С укропом это тема, на самом деле. А, Ну, с укропом точно реально, и я думаю, что с беконом реально. Американцы очень-очень любят, очень любят да, нестандартное вкусы. сочетание вкусов. Но у нас из нестандартных сочетаний вкусов был соленый рис. На самом деле, те конфеты, которые даже есть у нас, это конфеты с лаймом и с красным перцем. Когда ты добавляешь настоящий mm -hmm. красный каенский перец, то это разрыв шаблона. Ты кушаешь сладкую конфету, Она... которая на послевкусе mm -hmm. у тебя начинает Обжигает. печь. Это раз. А во-вторых, это очень здорово для профилактики. Если у тебя болит горло mm -hmm. или там садится oh. голос, то это Мы это сейчас дорогу переходим к фармацевтическим компаниям. Из никак. чего изготовляется ваша конфета? А, смотри, очень просто: сахар, вода, глюкоза, лимонная кислота, натуральный краситель, натуральный ароматизатор. Так, а что это за форменка А натуральные натуральные красители. Откуда берутся? Это всегда такой вопрос. У нас даже есть брошюра для мам, которые приходят и, и каждый получает сразу такой... так раз. Да, да, все. да, да, и да. Ну, смотри, если мы говорим о красном, то это вытяжка из красной свеклы. А Буряк. Бурячок, да, бурячок, да. Если говорим о ну желтый, это вообще просто. Желто-оранжевый это бета-каротин. Морковка, Морковка или паприка, перча. А синій, а синій. А, а, смотри, синій є така водорось, як спіруліна. І плюс є ще синій чай, пестки синього чаю. Вау. В Україні, чи там прочитав, що я такі дослідження, що найчастіше користуються попотом, а, напої, які жовтого, а, помаранчевого та при цьому ще червоного кольору. І зовсім не користуються популярністю синій. А що до цукрок, якого кольору найбільше розбирають? А, беруть красний, беруть фіолетовий, а жовтий к зеленому відноситься, ну, як-то так mm -hmm. и синие не не берут. Mm -hmm. Я объясню почему, потому что синие в природе, если у тебя есть варианты там с красными, у тебя есть желтым, чем ты можешь там ну заменять и так далее, то синим ты можешь работать только со спирулиной. Mm -hmm. Равно так же как вот черная еда, к ней тоже все, так вроде черные бургеры модно, черные конфеты тоже выглядят неплохо, но люди как-то опять черные, же некоторые ну, некоторые да. цвета можно получить смешивая два разных. Розовый, это да. красный да. и белый. Да. Это розовый. Каким образом происходит сам процесс приготовления? Это очень интересно. Сахар, вода, глюкоза, соответственно это все. До кипения приблизительно 160 градусов Цельсия, либо около 300 по Фаренгейту. Mm -hmm. Соответственно, она закипела. Мы выливаем на охлаждающий стол, mm -hmm. где карамель, соответственно, немного подстывает, потому что она очень горячая, можно обжечь. На самом заключительном этапе, когда все закипело, ты добавляешь ароматизатор, потом выливаешь это все радостно на стол, нюхаешь, как у тебя все классно. А -а -а. Да, замешиваешь красители, соответственно, потом она подстывает, ты ее просто ножницами разрезаешь. Как жидкое стекло, она. да, она реально очень прикольно. И, классная. соответственно, потом по цветам ты разрезал, сколько тебе цветов нужно. Перебрасываешь это все на теплый стол. Там, где карамель быстро не застынет, она будет оставаться долго, ну как долго, эластичная. Да. И ты а с ней как с или как начинаешь с Начинаешь лепить все, что хочешь. Совсем скоро мы не знаем, если наши наших гостей, а че им их смаколики. Так, чего они взяли, смакуют их сами. Ну, а також цену. А также мы еще и узнаем, мы лайфхаки касательно того, как создать фуд стартап самостоятельно. Мы еще и подарки раздаем, так что будьте wow. с нами ровно через час. Подключайтесь.